Всем привет! С вами Тася Такса, и сегодня было реально что-то неописуемое. Мы сейчас здесь сидели дома, и вдруг реально кто-то постучался. Да, очень реально. Это Диня, не обращайте никакого внимания. То есть какой-то призрак реально постучался, и мы все тут Ага. Не могу снимать тут этот. И даже, Неважно, кто и стоит. даже я чуть не отписывалась от страха. Да, Диня наша супер Дунина чуть не описалась от страха, да. Это было нечто, как будто какая-то мистика. Это видео будет реально короткое, потому что у меня садится телефон. Но обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки, нажимайте на звоночек, чтобы не пропускать новые видео. И если хотите, не обращайте внимания, ради бога. Если хотите вы мистику, подписывайтесь на мой канал. Посмотрите, это вот этот ужасный объект, вот эта дверь. И в нее постучали. И только что кто-то постучал. Ой, господи, меня не видно. Господи, это какой-то капец. Короче, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, нажимайте на звоночек, чтобы не пропускать новые видео. Я с вами на сегодня прощаюсь. О, господи. Всем пока.